быть нежной, бешеной и шумной. Так жаждет жить, очаровательной и умной, прелестной быть. Нежнее всех, что есть и были, не знать вины. О, возмущение, что в могиле мы все равны, стать тем, что никому не мило. О, стать как лед, не зная ни того, что было, ни что придет. Забыть, как сердце раскололось и вновь срослось, забыть свои слова и голос, и блеск волос. Браслет из бирюзы старинной на стебельке, на этой узкой, этой длинной моей руке, как зарисовывая ручку, издалека за перламутровую ручку бралась рука. Забыть, как пламя в лазуре, как дни тихи, забыть все шалости и бури, и все стихи. Мое свершившееся чудо разгонит смех. Я, вечно розовая, буду бледнее всех и не поднимутся. Так надо, о, пожалей, не для заката, не для взгляда, не для полей. Мои опущенные веки, не для цветка, моя земля, прости навеки, на все века. И так же будут таять луны, и таять снег, когда промчится этот юный, прелестный век.